Хорошие, как бы хорошо, что парковку расширили, места больше намного стало у нас, как бы. Я вот не знаю, тут не будут детскую площадку делать, как надеюсь, Будут. что будут делать детскую площадку, будет вообще все замечательно. В общем, вы довольны результатами этого Ну, ремонта? в принципе, да, довольно. Единственное, только осталось. Что единственное осталось? Тротуары сделать. Тротуары сделать. Пешеходные. Ну и все, будет вообще все шикарно. Спасибо большое. Все хорошо. Спасибо. Хорошо. Здесь невозможно было пройти, одни ямы, колдобины. Очень понравилось, очень красиво сделали. Дорога хорошая, красивая. Можно с коляской проехать. Спасибо, что расширили. А то у нас тут вообще не знаю, что было во дворе, честно говоря. Яма на яме. Прыгали, скакали. Спасибо.